Здравствуйте, друзья! С вами Лара Володина и наши новости спасения. Старые и верные наши друзья помнят спасение Робина и Симону. Было это летом 21 года. У Робина была ранена лапа. Как выяснилось позже, оскольчатый перелом. Понятно, что так сломать лапу мог только нелюдь. Эта пара не выходит из головы. Тем более одному требуется помощь врачей. Мы назвали их Робин и Симона. Симона, она постарше. Возможно, ей 2-3 года. Она осторожна, она не доверяет особо людям. А вот мальчишка, которого назвали Робин, он помоложе. Он неопытный, он доверчивый. Он бежит к человеку, улыбается и тянется к человеку. Посмотрите, вот у него на ноге рана, как будто бы сквозное отверстие. Может быть, там была пуля, может, еще что-то. На покус не похоже и прихрамывает. Нужна медицинская помощь. Хочется их спасти, вылечить. Хочется подарить новую жизнь. Так, Робин у нас едет снова к доктору. Проблема с ногой. Покажи, вон ты как ножку поставил, да? Ой, опять сукровица у тебя, да? Боже, боже, боже. Ой, ой, малышек, да ты какой умный. Лечить тебя надо, малыш. Как бы ампутировать не сказали. И ставить тоже так. Что-то там не то у него. По приезду в Москву начали лечение лекарствами. Помогло ненадолго. И вот осенью была проведена дорогостоящая операция с компьютерной томографией и красящим веществом. Удалили несколько осколков кости, которые находились в самой кости. Казалось бы, что мучения Робина закончились. Он встал на лапу, активно бегал со всеми своими друзьями, не расставался и со своей подругой Симоной. И так прошло почти 1,5 года. А через 1,5 года, в начале зимы, Робин снова начал прихрамывать. Появились снова свищи. Пропито огромное количество антибиотиков. И все напрасно. Мы объехали с Робином несколько клиник. На днях опять сделали компьютерную томографию. Она показала наличие неубранных до конца осколков в мягких тканях и в кости. Или они образовались вновь, как бы откололись от самой кости. Было предложение ампутировать ногу.
Как согласиться на то, чтобы молодую собаку сделать инвалидом? Со всем вместе, с кровью, биохимическим, клиническим анализом крови, эхо, КТ, контрастом и анестезией получается примерно 23 тысячи, 50 рублей. Хорошо. Это же, да? Сказали, До 25 это все будет вот, Ну, по если максимуму, прям, по максимуму просто. Мы уже потратили много усилий, друзья, много времени и денег на лечение Робина. Последняя компьютерная томография стоила 18 тысяч, плюс анализы крови и плюс зоотоксин. Что вы думаете, друзья? Напишите ваше мнение. Операция плюс КТ примерно будет стоить 70-80 тысяч. Причем срочная операция. Антибиотики дальше пить становится опасно. Опасно для желудка. И не пить с открытыми ранами тоже опасно. Хочется узнать ваше мнение. Сможем ли мы оплатить операцию или придется ампутировать лапу? Мы не можем сказать, что первая операция была неудачно сделана. Нет, возможно, что процесс отторжения медленно продолжался. Ведь Робин бегал, прыгал больше года. Сейчас врач видит по снимкам, где еще появились мелкие осколки кости. Есть надежда на то, что это все же последняя операция. И главный вопрос сейчас – сможем ли мы собрать ему нужную сумму? Друзья, время идет, и оно работает против нас. Операция будет объемная и недешевая. Во время операции врачам нужно КТ, чтобы видеть, где еще остаются осколки. Друзья, я очень понимаю, как стало трудно материально всем. Но, может быть, мы вместе и все, кто сколько может, все же спасем Робина. Сейчас врач по результатам КТ убедился, что нет саркомы костей. Это главное. Мальчишка замечательный, много перенес, да и сейчас страдает день и ночь, и терпит, и надеется на человека. Может, поможем Робину? Пожалуйста, я вас очень прошу. Давайте объединимся, давайте его спасем.